Расскажем далее. Последние штрихи перед выходом. Волнение не скроет даже улыбка. Многие ребята впервые выступают на иностранной сцене. У каждого участника международного фестиваля своя любимая мелодия моря. Для одних – с задорными нотками русской народной. Для других – это сдержанные напевы китайской лютни. На сцене Байдахе географию можно даже по нарядам изучить. Узбекские, якутские национальные костюмы неожиданно сменяют восточные шелка. Фестиваль на берегу Желтого моря проходит 7-й год подряд под эгидой культурно-образовательного центра «Наш мир». Число участников растет. Этим летом в списке почти 200 конкурсантов. Россию представляют коллективы из Якутии, Камчатки, Приморья. Мы с каждым годом набираем обороты. Мастерство, конечно, конкурсантов растет. Но так как у нас открытый конкурс, поэтому у нас принимают участие все желающие. Вы знаете, что радует? Все дети талантливые. И не только. Организаторы шутят. Нашим конкурсантам от 3 до 73. Соло пенсионеров не уступает номера молодых коллективов. Впрочем, международное жюри мастерство ценит наравне с идеей. Танцы же это как смысл, именно что они хотели показывать людям. Вот мы это в основном оценивали. Было очень тяжело, потому что все ребята, все дети очень прекрасно выступают. Многочасовой конкурс объединил все жанры. В программе 23 номера. Танцоры, вокалисты, цирковые и театральные студии. Большая конкуренция была. Вот мы надеялись, что мы победим. И наши надежды были не зря. У нас с нашей командой получилось. И российские, и китайские коллективы домой увезли охапки медалей. Лучшими признали ансамбли из Якутии, Петропавловска-Камчатского и Уссурийска. Татьяна Дубко, Вести, Приморье. И вот что вы увидите в следующем выпуске. Дым сигарет и парад вейпов. В здании аэропортов предложили вернуть зоны для курения. А общественность возмущена, ведь тогда пассивными курильщиками принудительно станут миллионы.